Москва – столица Российской Федерации. В 45 километрах от Москвы располагается коттеджный поселок Fresh Wind Home. Его уникальность в том, что он является единой частью 5-звездочного спа-отеля Fresh Wind Hotel, расположенного в живописном месте экологически чистого района Подмосковья. На ваш выбор квартиры площадью от 50 до 85 квадратных метров и таунхаусы площадью от 135 до 407 квадратных метров. Современной архитектуры, с большими террасами, идеальной планировкой. В строительстве используются только натуральные материалы, от дерева до камня. Территория газифицирована и электрифицирована. Имеются собственные артезианские скважины и высокоскоростной интернет. Приобретая дом мечты, вы получаете возможность воспользоваться всей инфраструктурой отеля: ресторанами, барами, спа-комплексом, бассейнами, спортзалом, бильярдом, кинотеатром, детской комнатой с услугами няни, боулингом, рыбалкой и конными прогулками. Горнолыжный курорт Сарачаны в 500 метрах, Яхрома в 2 километрах. Вас ждут поле для гольфа, автодром и конно-спортивный клуб. Приобретайте недвижимость в комплексе Fresh Wind Home.